Здравствуйте. Здравствуйте. Здрасте, здрасте. Я из Украины, с россиянами беседую на тему войны. Беседуем. Давайте поговорим. Давайте поговорим. Так. Вот скажите, что вы делаете, вот ваша армия, ваша страна, что вы делаете э, в Украине? Вы войну заканчиваете или вы ее начали, как вы считаете? Мы обеспечиваем безопасность собственного государства. Собственно, государство в каких границах? Оккупированные грани территории вы тоже включаете в свое государство или нет? Если на то будет желание проживающих там народа, безусловно. Нет, а какие интересы? Чьи интересы, пожалуйста, определить? Свои. В первую очередь свои. В первую свои. очередь свои. Так. Что Всем угрожало вашим интересам? И в чем это проявлялось? Существование вашего государства. Недружественность Российской Федерации. В чем проявлялась недружественность Российской Федерации? это удивляет? В чем проявлялась недружественность Российской Федерации? Вы что, действительно не знаете? Mm -mm. Не знаю. Ну, ну, жаль. А расскажите. Можно говорить? Можно говорить о, и антироссийской политике. Антироссийской о... политики в Украине, а, да? Конечно, безусловно. А, безусловно. а что-то в Украине должна быть российская политика, или как сказать? Почему в Украине Потому должна быть российская политика? Не российская. А какая? А как минимум нейтральная? Либо пророссийская. Так у нас и нет? была нейтральная в 2014 году. У вас не, был, у вас не было М Как это? У нас был нейтралитет. Не Соглас... Янукович ввел в преамбулу Конституции такое понятие впервые, как э, неблоковый статус, нейтральный статус. Вы не знали, что ну, вы в 2014 вы вы году? Стунули, вы штурмовали Януковича. Ну что ж. А при чем тут это? Вы, вы напали на, вы, в 2014 вы, году. Вы говорите о консультации. Мы, мы отказались от неблокового статуса в 2015 году. Как... Каким образом мы напали? Агрессия по поводу вторглись на территорию Украины. И где? Крым, Донбасс и так далее. Мы в Крыму не вторгались. Вы там находились? И вы там не находились? Вы находились, находились э, в рамках договора? И что? Как что? Вы с кем договор подписывали? Мы? Государство Украины. Ну, здесь соблюдается ну, Конституция. Здесь соблюдается ну. закон. Так давайте, может, откроем договор и почитаем. Государство, государство, Украины, государство Украины, Украина перестало соблюдать собственную Конституцию. Подождите. А дальше, на каком а дальше основании на вы решили? А дальше? Не-не-не, дальше на не, вот не, не накидывайте. Давайте сначала объясните, на каком основании вы решили, что украинское государство перестало существовать. На основании вашей Конституции. Вы незаконно свергли президента. Мы не свергали что президента. Он, он самоустранился. Да он убежал. Это вы. Вы дайте нам назад нашего президента. Вы зачем его украли у нас? А каким, каким образом определяется? После собой, 93 -го года Россия перестала существовать? Россия после 93-го года да. нет. А почему? Почему после а почему переворота Россия не перестала существовать, а Украина потому что, потому перестала? Потому что после этого Россия, между прочим, на референдуме принял Конституцию, но чего вы хотите? На референдуме? Каком референдуме? Каком референдуме? Ну, может, нет, я вру, мы, референдуме тоже, мы тоже, тоже приняли не Конституцию. Да. У нас есть Верховная Рада. А, да. У нас а, да. есть Верховный орган а, да. власти. Он принимает решения. А, да. а кто должен принимать решения по вашему? Это депутаты, а, да. которых выбрал он, народ. Он, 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 он должен принимать решения Верховной Рады в соответствии с Конституцией. Так Украины. он и при, принимает. Он не принимает. Нет. А какую, конститу... Нет, какую не статью нарушили в Конституции Украины? Кто должен был быть в этом случае отсутствие, даже, даже если не говорят, что Верховная ваша рада приняла постановление отстранения Януковича я не знаю, там, за что, от власти, кто должен стать на, на время отсутствия президента главой государства? Спикер Верховной Рады, тот, кто и стал. Время... он... Да не врите. Подождите. у да нас... Не врите. у нас... В с Конституцией Украины должен стать министр Зачем Да, выиграть, но... смотрите, но то, что произошло, это произошло антиконституционно, то есть вне Конституции. Вот этот случай, который произошел да, в 2014 году, он не предусмотрен Конституцией Украины. Никто не думал, что президент какой, какой может случай? убежать и покинуть свой пост и не Нет. выйти больше Подождите, на работу. Постановление об отстранении Януковича, да, да, было принято раньше, чем да. Янукович, покинул, территорию А почему Янукович не опротестовал в суде это решение Верховной Рады? Потому что боялся о собственной жизни. В суде международно можно опротестовать. Он прекрасно он знает, гонялся, где этот суд он находится за жизнь. в международном суде. Прому, в международном суде, прому не в Украине. Не в Украине. Это его брат, это его что а, он то, то есть он не знает, Но да, да где суд У него нет адвокатов, юристов, да, у Человек, справа, который спросите, ограбил Украину, что? миллиарды долларов из казны государственной украл, да? У него нет денег на юристов. Вы, вы тут Слушайте, рассказ сидите. Человек, послушайте, говорите. человек знает, что делать. Но нет ни одного, как это на русском Вачем языке, говорить, ни одного позова, зачем, зачем, ни одного зачем, позова я? против Ха этого решения Янукович вот не подавал. Еще хуже Янукович, Янукович, Янукович сказал, слушайте, вы слушайте Януковича, вы слушайте Янукович, он вам тысячу, он вам неоднократно э, акцент делал, что его никто не свергал. Что вы, вы думаете, что его кто-то сверг? Но. А Янукович да. говорит, что нет, не свергали. Ничего не было, ничего не было, ничего не было. Ну не было, не было. Янукович сказал, Значит, что меня знаете, никто не, не свергал, я законный легитимный президент. А вы его украли? На каком основании да, вы абсолютно. удерживаете 10 лет на территории нашего легитимного президента? На каком основании? А мы так хотим. А вы так хотите? Ну, так, а какие тогда претензии к нам по поводу Януковича? Если вы хотите, то да. пожалуйста. Надо было его. Да, Почему вы президента? Почему вы Януковича не поставили президентом Донбасса, например? Почему? Не хотели. Ну а что к нам тогда хотите? Ваши при проблеме забрали хотим, Януковича? Потому что забрали хотим. Януковича. Вот и все. Хотим. Ну, ну. а мы тогда при чем тут? А, а, теперь, а теперь хотим забрать. Какие претензии к нам. Хотим. Так, хотим. к вам не хотите. А теперь Это что хотите? Проблема? А это по поводу Януковича проблемы. что мы? Проблемы. Мы не против. Что хотите, то и делайте. Забрали, забрали. Ваши хотите Я... вернуть, верните Брали назад. Бога. Мы не против. Не, мы не хотим. Мы теперь забрать хотим все остальное. Ну так при чем тут Янукович? Не ищите себе тогда это самое. Э -э, не ищите себе оправданий. Уговорили, уговорили, не буду искать. Не надо, Янукович не ни при не делаем, чем. Он, он, вы делаем, так хотите. Я вам сразу сказала. Я же вам сразу сказал. Вам сразу да, сказал. Вы так Мы делаем то правильно что в наших интересах. Так зачем что? вы Януковича упоминаете? Янукович что? это вообще что? пешка в этой ситуации. Все он жертва, он жертва, понимаете? Янукович это человек. Блин, да у вас все жертвы-то. Это у вас страна такая жертва. Да. Да. Вы Януковича украли, вы его украли, вы его шантажировали и человека убили его сына ваши ФСБшники одного. Вы не знали? Конечно. Ну, а где Янукович? Покажите Януковича вообще, что он жив, здоров. Покажите. Почему 10 лет никто его не все слышал и не видит Януковича? Слушайте, мне равно Почему он вне политики? Не Вы же так его поддерживаете. На Донбассе так его поддерживали. Тогда поставьте его президентом на Донбассе. Вы же говорите, что очень прекрасный Значит, президент был в Украине, Украина его свергла, а вы что его политики? Он почему он не политики? В российской, в российской федерации есть один президент. Почему он ну не поднят? Нет, нет Пушилин. А Пушилин. Нет. Пушилин. Пушилин глава. Пушилин не президент. Пс... Правильно. Глава, глава глава псевдореспублики. Да нет. Да, да глава. А президент ну. один. Так почему Януковича да? не поставили? Да. Не захотели. А Донбасс хотел Януковича. Вы что забыли? Донбасс. А мы не захотели. А нам тогда какие претензии? Вы не хотите, а мы виноваты? Никаких вообще. Никаких. Вы не хотите, а мы виноваты? Народ Донбасса требовал да. Януковича. Верните ему Януковича. Да, вы виноваты. Мы не хотим, Народ Донбасса виновата. требовал Януковича. Да, все равно. А, вам все равно на народ Донбасса. Я это да. Тут я с вами согласна. Нам все равно. Тут я с вами согласна. И на ваши, и на То, что вам на равно. народ Донбасса наплевать, это я с вами согласна. И на вашем, и на вас там наплевать. Ну так чего вы вот это от нас хотите? Вы беспредельщики, мы да? Вас, вы устроили мы, беспредел, мы вас, вы агрессор, мы вас а мы хотим, виноваты. Мы от вас хотим, чтобы вы убрали с нашей земли. Все. А кто, А где? Покажите документ, который докажет, что это ваша земля. Усы и хвост мой документ. Вот именно. Нет документа, все, вот. без бумажки вот ты еще. какашка. Знаешь такое, дядя? Нет, какашки это вы, есть бумажками. Ну какашки что-то. Дядя, ну, смотри, просрали, когда просрали у тебя есть, тону, просрали, вот даже еще. если у тебя будет бумажка, пойми, дядя, это ничего не значит, потому что бумажку можно поделать. Но ты знаешь, что такое? Вот у тебя есть квартира, понимаешь? Она твоя. А? Не потому что у тебя на руках есть какой-то документ бумажный а потому что у тебя вносят в государственный реестр, понимаешь, и там все зафиксировано. И так же mm -hmm. и моя квартира. Даже если твою квартиру кто-то вторгнется и выгонит тебя, потому что у него есть автомат, там а у тебя нет, то все равно mm -hmm. эта квартира mm -hmm. будет твоя. Даже если тебя родственники-то оттуда выгонят, или еще там кто-то, ты все равно эта mm -hmm. квартира твоя. Вот так же и с Украиной. Mm -hmm. Все границы украинские, которые вы оккупировали, они признаны на международном уровне. Когда создавали и ООН, и кто? когда создавали и он ООН, Россия и Советский Союз сначала признали кто эти границы. Это запретит? Он примет постановление, что мы неправы, мы его заблокируем. Вам, призна... Вам уже неоднократно эти решения давали. Таким... Вам неоднократно выносили и осуждали. Совет, ваши что действия что члены Совета Безопасности могут заблокировать все что угодно. Ну, подожди, Поэтому, подожди. Если значит, документов живете, нет. Документов, убери, значит, нет, убери, которые убери. могут доказать твои слова. Я правильно понимаю? Какие документы? Ну, которые докажут, что это вашей территории. Зачем? Мне не нужны документы. Ну, так зачем тогда утверждаешь, если у тебя нет никаких фактов? Мне не нужны документы. Мне Гитлеру тоже приезжают. не были нужны документы. И помнишь, чем это закончилось? Кому не нужны были? Гитлеру. А почему здесь Гитлер? Ну как? Какой же извините, как мачехи, вот, как упан, беспредельщик, как и ваш Будин. Мину, мину, минуточку, минуточку, у меня выслушайте, минуточку. Так. Потом я буду. Долго так вы же вопрос задали. задали, причем Дал, тут Гикер? Я задали. объяснила. Долго-долго. Значит, объясняю. Поскольку вы блогер, так вот, если вы почитаете немножко там интернет, зайдите, да. Так вот, знаете, что самый беспонтовый аргумент, который подтверждает то, что вы не можете оставить свое мнение. Это ссылка и привод в пример Гитлера. Вы почитаете это аргументация людей, которые не могут больше ничего сделать. Не, это никогда. Никогда не... на это ссылка больше, на на это больше ссылка не на что? Ссылка на что что? На Гитлера, на Гитлера. А почему? А на почему? С Гитлером, Хорошо. А чем? Значит, окей, окей. Нет, окей это приведите свои, не свои аргументы. И не и приведите свои аргументы. Это не чем отличается Понимаете? Путин от Гитлера? Чем отличается Россия вот, от вот, нацистской вот, Германии? Вот, чем? Вот. вот, вот, да, вот. Да, приведите да, да, мне да. отличия. Да-да-да. Ну приведите мне отличия. Да. Чем вы отличаетесь? У вас у вас есть аналогия. Конечно, Гитлером. конечно. Путь лидера, Давайте. там был Гитлер, тут Путин. Что не так? Что не так? Вас Почему? объединила война? Почему? Их объединила что, война, что, что, чем, вы, чем напали, вы напали на что сопредельное государство. Гитлер также начал захватывать сначала Европу, потом пришел да, Советский слушайте, Союз. Слушайте, чем слушайте, вы оккупируете они? Вы еще, они вы еще, бомбят. Вы, еще, вы еще, бомбите, вы скажите, что они сказали, что они пришли защищать в Советский Союз вы от коммунистов, и вы так нам, рассказываете. Нам, да? Я, Я вам еще говорю: они вы по методичке Гебельса все вот эту пропаганду внедряете точно так же один в один, что в своем государстве, что на территории Украины вы пытаетесь такой же, таким же методом воевать в информационном плане, понимаете? Значит, ну. Чем отличаетесь, под, скажите под, хотя под, хотя бы одним? Подготовьтесь, подготовьтесь. Чем и отличаетесь? И это не аргумент. Это не, в Германии, это не аргумент. Это не аргумент. Почему вы ну, когда, тогда поступаете вы, аналогично? Вы пытаете, вы Почему поймете, что, вы разница? поступаете аналогично, как поступала нацистская Германия? Каким образом? Мы Я только что перечислила. Вы оккупируете, нападаете, вы агрессор, такой же, как и нацистская серьезно. Германия. У вас те же серьезно. ценности, у вас запрещена, у вас в стране запрещена демократия, свобода слова. У вас все, серьезно. кто против, кто против Путина, тот враг. Да, да, серьезно. Пока у вас политика заключенных за последние три года образовалась. Понятия да, а понятия не имеете. А что тогда утверждаете? А, что, у, вас, что, а, улыбаетесь? а у вас, кстати, сколько? Что улыбаетесь? А вас, кстати, сколько? Что улыбаетесь? А сколько? Смотрите, на сегодняшний день Россия уже в 20 раз обогнала Сталинский СССР по доле обвинительных приговоров в судах. Год за годом российские суды в среднем оправдывают лишь... Тихо. Вы. Российские суды оправдывают лишь 0,3% граждан, попавших под преследование. Тогда как в 1937 году... Слушай, дядя, судами были оправданы 7% подсудимых. Представляешь, в 1937 году было 7% оправдывано граждан. А в России на данный момент 0,3%. Понимаешь? А в 1941-44 годах военные трибуналы оправдали 10-12%. Понимаешь? Вот это. А в России за что? А в России за ну, что? Знаешь, так, в советский? А, слушай, что? а ГУЛАГ? Что такое ГУЛАГ? То, что в ГУЛАГ отправляли всех, абсолютно всех, кто был не согласен за инакомыслие. В Гитлер также поступал всех, кто инакомы... за инакомыслие или уничтожал, или сажал. Сейчас у вас в России то же самое все творится. Все, кто против войны, нафиг. Ну, это такое. Ты мне скажи хотя бы одно отличие. Одно отличие, чем вы отличаетесь от фашистской Германии. Ну, Почему Ну, нехорошо, ну, не вопрос. хочешь, не говори. Зачем? Я поняла. Нет у тебя что сказать. Зачем? Нет у тебя что сказать? То есть, ты ну, подтвердил. Ну, ты, просто, ты, ну, ты подтвердил, ничего. что у тебя нет. Ну куда же ты? Ну куда же ты? Ну куда же ты? Даже не дал закончить мне диалог. Он подтвердил, что у него нет документов. Вот и все нет документов, нет аргументов, не может даже назвать хотя бы одно отличие, чем отличается нацистская Германия от нынешней России. Вот так. Ну, это ж мы дураки, а и вы шумные все. И вот такие сидят. Когда они по методичке, тогда все. Все аргументы их заканчиваются. Вот так.